празднования Нового года. Он действительно очень приятный, его все ждут, в особенности, конечно, ждут его наши дети, которые ждут какого-то чуда. Всегда считается, что он приносит много подарков, и действительно дети их ждут и под елочкой, и под подушкой, и где бы только ни было, они всегда ждут, что вот произойдет чудо, и эти подарки не у себя найдут. И знаете, несмотря на все события, которые у нас происходят, нам действительно захотелось сделать так, чтобы наши детки с вами почувствовали этот праздник. Ну, не только дети, все жители Днепропетровщины, чтобы они поняли, что жизнь продолжается. И такой светлый праздник, как Новый год, он должен прийти в каждый дом. И у всех должна стоять елочка, у всех должна быть оливье, у всех должны быть мандарины. Должно быть все то традиционное, что сопровождается с этим праздником. И как всегда, вы знаете, вот уже как-то у нас уже шло в привычку, как только что-то происходит в городе, Появляются горячие головы, которые сводят все на нет и говорят: вы знаете, у нас сегодня тяжело, давайте мы опять не будем проводить. Ну, давайте мы с вами отменим Новый год. Вот возьмем распоряжением обал администрации, и объявляем о том, что Новый год в этом году не состоится. Знаете, как в сказке, будет 32 декабря, 33, и так вот, пока, извините, у нас все это не закончится. Но ведь праздник приходит в наш дом. Приходит, и он несет много положительных эмоций, много радости, радости нашим жителям. Он несет то положительное, что нам сегодня именно необходимо. Нам нужны эмоции. Нам нужно, чтобы выйти из этого депрессивного состояния. А кроме того, смотрите, сколько у нас сегодня находится в области переселенцев. Они выехали с войны. Они своими глазами видели смерть, они видели ужас разрушения, они все это видели. И приближается Новый год, давайте мы их еще и этого лишим. Почему? Почему мы должны в угоду кому-то Делать вот такие вот, скажем так, шаги. Потому что кто-то считает, что нет, вот надо сегодня всем ходить э, мрачными, с мрачными лицами и ждать лучших времен. Мы не будем ждать, мы будем делать этот праздник и сделаем так, чтобы он действительно стал ярким. И мы покажем всему миру, что, извините, у нас не бегают, как российская пропаганда говорит, что у нас здесь правый сектор, левый, и все прочие сектора бегают по городу с автоматами, и у нас здесь блокпосты, и всех останавливают на улицах и не дают, извините, возможности людям жить, как говорят, по-человечески. Нет, наоборот, мы показываем, что Днепропетровск живет, и он показывает даже, как он умеет праздновать. И поэтому, официально заявляю, праздник состоится, 32 декабря у нас не будет и он будет действительно ярким. И что бы кто ни говорил, как бы там ни старались критиковать, хотите покритиковать, приходите, мы вас послушаем, но праздник все равно будет. И он действительно будет очень красивым. Весь город будет украшен так, что он будет светиться, как говорят, как новогодняя елка. 19 числа на День Святого Николая первый подарок нашим деткам. Будет на площади, бывшей площади Ленина установлена главная, как ее называют, губернаторская елка. Но на самом деле, кстати говоря, мы в этом году не делим ни на губернаторскую, ни на городскую. Это просто уже как бы традиционно. Вот люди называют ее, ну, скажем, ну хотите называть, давайте называть. Но мы просто вместе с городской властью решили, что это праздник единый. Это праздник Днепропетровской области и Днепропетровска. Поэтому вот главная елка будет на площади. 29 метров. Елку специально заказываем, для того, чтобы она была самая красивая и самая нарядная. И вокруг этой елки будет очень много мероприятие. Там же будет установлена сцена, на которой будут поступать художественные коллективы, будут детки, будут очень активное участие принимает э, молодежь, которая приносит, э, скажем так, разнообразие в жизнь нашего города, и они сами выступили с инициативой, чтобы каждый день на этой площадке что-то происходило. Они будут играть с детьми, они будут давать какие-то представления, будут петь талантливые ребята, то есть каждый день он будет чем-то насыщен. Сейчас мы потратили бы очень много времени, что вам это рассказывали, но просто говорим: каждый день будет праздник. И 19 декабря в 16.00 мы приглашаем всех днепропетровцев на открытие этой елки. Это наш подарок Дню Святого Николая. И с этого момента мы начинаем дальше празднование. Ну, Днепропетровцы, кроме всего, привыкли к тому, что город действительно очень красочно украшен. Как и каждый год уже по традиции вокруг Областного совета областной администрации будет настоящий сказочный город. Все будет светиться, будет очень красиво, здесь будут, скажем так, и различные мероприятия проводиться в течение всего времени, но все-таки главные мероприятия развернутся именно на главной площади. Ну, город тоже приготовил свои, так сказать, еще подарки традиционные. Кстати, в этом году впервые будет установлена елка в парке Шевченко. Это как новая площадка, где будут тоже проходить празднества. Ну и традиционная, как ее называют, городская елка, это парк Глоба. Вы знаете, для меня, как для любого нормального человека, Новый год это, это праздник надежд. И очень бы хотелось, чтобы те мероприятия, которые подготовила областная администрация вместе с городской властью горожанам понравились. Потому что этот праздник надежд, которых мы на самом деле так и хотим, чтобы он был и запомнился горожанам как надежда, потому что в 2015 году мы хотим, чтобы жизнь стала лучше, чтобы наконец-то наступил мир, и чтобы люди, которые живут в Днепропетровске, очень много сделавшие для этого, и волонтерские движения, и ребята, которые активно включились в политическую жизнь, почувствовали, что все это не зря. И э, поэтому целый месяц, целый месяц, с 19 декабря по 19 января, э, это единый комплекс празднеств и мероприятий, и сказочных происшествий, которые произойдет в Днепропетровске. Вместе с областной властью, вот как Борис Михайлович уже сказал, начнется все 19 декабря на Центральной площади, там, где раньше был памятник Ленина, там будет установлена красивая елка. И площадь, на которой размещ... разместится сам городок, где можно будет погулять, мне кажется, запомнится горожанам еще и потому, что это своеобразный символ надежды на то, как должна быть жизнь проходить. Там должен быть установлен каток на котором горожане, спасибо от власти областной, горожане могут просто покататься, отдохнуть. То есть это настоящая сказочная зима. Вся эта площадь, по нашему, ну как бы по нашему мнению, должна действительно сверкать и светиться, настраивая нас на позитив. И здесь вместе с областной властью мы договорились, что каждый день на площади, на центральной площади, на центральном, практически это центральная площадь всего города, будут каждый день мероприятия. Не буду повторяться, мне кажется, что это, ну, это должно запомниться. Причем э, здесь соединились в организации этого праздника не только власти. То есть, это не городская областная власть, придумали этот э, сказочный город в центре нашего Днепропетровска, а это и общественные организации, и меценаты, и коммерческие структуры. Потому что очень многие предприятия, в том числе и торговые, э, начали уже украшать свои витрины своей прилегающей территории. То есть мне кажется, что существует потребность людей, действительно, хотя бы на новогодние праздники перенестись в это спокойное, мирное время, да, другой да. мир. И мы решили это поддержать. И в связи с этим, как по, знаете, как вот в ночь перед новым годом происходят действительно какие-то волшебства ситуация пошла вообще для нас интересным каким-то таким круговоротом, потому что кроме центральной площади, где будут участвовать, я уже сказала, и коммерческие, и промышленные предприятия в разукрашивании этой центральной площади, вдруг у нас нашлись общественные организации, благотворительные фонды и решили установить по елку еще и в парке Шевченко. Впервые за всю историю Днепропетровска в этом году планируется установка и 25 числа, парке Шевченко в 16.00 в районе, вот если спуститься от колоннады к Потемкинскому дворцу или сегодня дворцу студентов, вот в этом месте будет установлена елка. Тоже с таким небольшим сказочным городком мы считаем очень красивым. Эта елка вообще родилась практически идеей студенчества. И мы хотим, чтобы вы знали, что студенчество вот вместе с областной властью планирует там тоже все новогодние праздники свои студенческие представления. То есть у нас получилось на самом деле три стационарных сказочных ну четыре, если считать еще областную государственную администрацию. То есть вот это место возле государственной администрации это один из самых красивейших в Европе украшенных сказочных городков. Такая же красавица появится центральная площадь Днепропетровске, считаем самой высокой елкой в Днепропетровске. Надеемся, там все получится. Следующая елка – это парк Шевченко, она студенческая. То есть, если наша центральная площадь и сказка будет все-таки связана с европейским продвижением Украины, само сказочное представление Носит э, свою такую задачу постановочную Мы в Европе, но ну, наше украинское государство, мы все-таки европейцы, то елка в парке Шевченко будет на самом деле молодежная и студенческая. И мы хотим, чтобы именно акцент на студенчество, на неформальность молодежи, на желание повеселиться и э, погулять в парке Шевченко э, запомнилось горожанам. И традиционная детская, так называемая уже детская, наша консервативная, настоящая красота. Зеленая из настоящих хвои будет открыта 27 числа, тоже в 16.00 в парке Глобы. Но я хотела обратить внимание, что этим не заканчивается Борис Михайлович праздник, потому что параллельно все районы города подхватив как инициативу, так и э, вот эту вот идею э, разукрашивания города открывают э, в, э, в различных районах города свои районные елки. Ну, например, Красногвардейский район открывает елку возле торгового центра Аполло. Мы знаем, индустриальный район готовится к шикарной красавице открытия возле традиционных своих мест. Это имеется в виду ДК «Металлург» свой исполком. Мы знаем, что будет открыта елочка в Бабушкинском районе. Поэтому, вы знаете, в Самарском, в амур то есть в каждом районе города будет открыто вот такое праздничное мини благоустроенное какое-то волшебное место, где могут прийти дети. Ну я, наверное, хотел бы сказать, что главная идея, которую мы заложили в этом году в Новый год, что мы захотели действительно побыть тоже детьми. Вот, представьте, взрослые собрались, взрослые дяди и тети решили, аж как нам сделать, как нам отпраздновать этот Новый год, и мы сказали, а давайте мы притворим наш город в город сказку. Посмотрим, насколько нам, конечно, удастся. Мы обратились к бизнесу к помочь нам в этом. Потому что, понятно, весь город украсить действительно тяжело. И поэтому мы говорим, ну вот возьмите свою, хоть гирлянду повесьте, хоть что-то сделайте, чтобы сделать какой-то, внести элемент. Можете себе представить, что с 19 декабря по 19 января до крещения в городе пройдет более 800 мероприятий, которые будут направлены для детей. От новогодних сказок до представлений, до конкурсов более 800. По самым скромным подсчетам эти мероприятия посетит более 100 тысяч детей. Это я уже не говорю без взрослых. Из взрослых, я думаю, конечно, цифра будет гораздо больше. 24 декабря в помещении цирка мы делаем большую благотворительную программу для детей-сирот, для выходцев из зоны АТО. Мы делаем для них благотворительную программу. Для них будет специальная цирковая программа. Ну и, конечно же, все, кто придут, получат новогодние подарки от Деда Мороза. Это будет 24 декабря. Называется «Елка в цирке». И, конечно же, кроме детей то там будут наши дети из малоимущих семей, днепропетровцы. И не только отсюда, мы приглашаем из других регионов, которые приедут на эту елку. Но это будет вот такая большая детская сказочная новогодняя программа. Сказку тяжело делать. Действительно, всегда придумать даже вот элементы, как она должна выглядеть. Но этой сказки нам сегодня не хватает. Вот как не говорить, вот ее нам не хватает. Вы не задаете, не задаете вопрос, но тем не менее я знаю, наверняка он, конечно же, крутится. Но на это нам все нужны деньги. Действительно, праздник без денег это просто сделать невозможно. Но в бюджете, к сожалению, таких денег нет. Да, мы изыскали возможности, но средства были ну незначительны. И чтобы сделать такой праздник, мы обратились опять к нашим меценатам. И когда они услышали, на что пойдут деньги, что мы говорим, ну, сделать для своих же детей они поддержали нас. И поэтому, опять же, к самым ретивам, которые говорят, как это, мы тратим деньги ни на что, что лучше давайте на войну купим, знаете, такой был посыл, давайте мы купим пару бронежилетов, там, пару касок. Это все необходимо. Но разве наши дети виноваты в том, что взрослые затеяли войну? Наши дети виноваты в том, что это происходит в Донецкой и Луганской области. Почему из-за того, что сегодня политики не могут договориться, мы должны лишить детей праздника? Почему наши горожане, которые здесь сегодня находятся, в Днепропетровской области, в Днепропетровске, должны лишиться этого праздника? Разве то, что они делают? Собирают вещи для солдат, работают, собирают деньги, чтобы купить эти, все необходимое для солдат. А разве они не достойны того, чтобы мы для них сделали этот праздник? Я еще раз повторю, праздник будет, он будет действительно сказочным. И мы хотим, чтобы просто мы наконец-то научились хотя бы вот эту вот чернуху, которая находится внутри нас, немножко не выпускать наружу и относиться ко всему, что происходит просто с улыбкой. И не критиковать, и критиковать это здорово, но лучше придите и помогите. Скажите, а вот мы можем сделать что-то, а вот давайте сделаем так. И тогда действительно это будет праздник, который мы сделали все вместе. Все дни Днепропетровцы собрались и провели вот такой сказочный Новый год. Честно скажу, как бы вы ни просили, я все равно этого до определенного времени не раскрою, но 27 декабря состоится мероприятие, которое будет по-настоящему событием года. Событие настолько неординарное, это будет э, подарок губернатора для Днепропетровской области, но он будет просто сумасшедшим. И настолько неожиданным, и настолько красивым, и я могу сказать с уверенностью, ни в одной области Украины, ни в одном городе подобного не будет. провести совещание по вопросу обеспечения потребителей и социально важных объектов электроэнергии в условиях нестабильной работы энергосистемы Украины. Соответственно, я так понимаю, здесь присутствует МЧС у нас, здесь присутствует Облэнерго, ну, вернее, компания ДТЭК, для того, чтобы они доложили обстановку мы должны выработать комплекс мер определенных для того, чтобы, я так понимаю, что у нас грядут какие-то возможные. ну не хотелось бы применять слово катаклизмы, но трудности, связанные с подачей электроэнергии для населения, для важных социальных закладах. Поэтому, прежде всего, пока здесь находится пресса, хотелось бы обратиться к жителям Днепропетровской области, а также к собственникам и директорам промышленных предприятий с целью экономии электроэнергии. То есть необходимо выработать также и по предприятиям комплекс мер для того, чтобы, будем так говорить, максимально экономить энергоресурсы, которых этой зимой будет явно не хватать в нашей промышленной области. Я думаю, что по этому поводу мы выслушаем сначала компанию ДТЭК. Для того, щоб вони коротко доложили обстановку по поводу запасів угля, по поводу мощності, по поводу нехватки, для того, щоб ми понимали картинку, введений надзвичайний стан в об'єднаній енергетичній системі України. Причина введення надзвичайного стану полягає в погіршенні енергетичного балансу, тобто в різкому дефіциті електричної енергії. Причина цього дефіциту це цілий ряд факторів. В першу чергу це вже як прозвучало дефіцит палива на станціях, на теплових станціях. Основна причина цього дефіциту це неможливість довозу вугілля. Наші станції орієнтовані на вугілля Донбаського басейну. І в багатьох випадках просто нема фізичної можливості їх туди доставити, навіть те, те вугілля, яке було видобуто і зараз лежить на складах. Альтернатива вугіллю для, для багатьох станцій є газ, але з газом теж ситуація в країні напружена. Я думаю, ви знаєте, яка е, наступна причина висока аварійність блоків. З 86 блоків теплових станцій, які є на сьогоднішній день в Україні, 30 знаходяться в ремонті. Крім того, о п'ятницю був виведений один блок на Запорізькій атомній станції. В суботу його включили в роботу, але після нього вивели в ремонт один так само блок тисячник на південноукраїнській атомній станції. Осінь була досить сухою, тому водні басейни рік Дністери, Дніпро теж недостатньо мають запас води для того, щоб наповну. Потужність працювала гідроенергетика, враховуючи, що з 1 грудня понизилися температури, і відповідно навантаження на мережі стало більше, теплоносії вимагають більших теж, теж температурних режимів. Фактично, цей дефіцит загострився до того рівня, що державою прийнято рішення про введення. Графіків обмеження потужностей, графіків аварійних відключень і графіків спеціальних графіків аварійних відключень. Що це означає? Безпосередньо і для Дніпропетровської області я вже буду на прикладі Дніпропетровської області і на цифрах Дніпропетровської області далі говорити? Нам для нормального функціонування. Цього господарству потрібно порядка 3300-3400 МВт годин Нам довели ліміти на грудень місяць 2,994, тобто вже на 10% менше від того, що потрібно. А в умовах дефіцита першими вводяться графіки обмеження потужності. Це 47. Найбільших промислових підприємств області приймають участь і в цих графіках, і ми кожному з них доводимо їхні ліміти споживання. В першу чергу це в пікові ранішні пікові години і в вечірні пікові години. Це десь з 7 до 11 ранку і з 16 до 23 годин вечора. Ряд підприємств відповідально відносяться, дійсно знижується навіть нижче тих лімітів, які їм доведені. Але проконтролювати всі в режимі реального стану, реального часу ми не можемо. І вже коли по факту бачимо їхнє навантаження, то бачимо, що далеко не всі з цих 47 виконують доведені до них показники. Відповідно, коли Система не справляється. Наступна черга це графіки аварійних випадків. Вони в нас, це 994 МВт, тобто третина від того, що нам доведено по області. Ці графіки складаються з 10 черг. Перші 5 черг в основному стосуються промисловості сільськогосподарських підприємств. З 6 вже туди додаються і населення. Більшість споживачів завжди ну, проблема полягає, в чому введення цих графіків, тому що споживач вже десь ментально готовий до того, що електроенергію будуть відключати, але на сьогоднішній він хоче знати, зі скількох до скількох. Справа в тому, що ці графіки вводить не Дніпро Обленерго і не будь-яке Обленерго в Україні. Ці графіки вводить це енергосистему, тобто Укренерго. І... Отримавши команду, диспетчер має від 10 до 15 хвилин для того, щоб зреагувати і відповідно провести ці відключення. А як нам все-таки довести до населення ці графіки? Ми розуміємо, що це не виводить обмеження, а система «Укренерго», але ми можемо їх як то видіти заранее, понімати для того, щоб населенню довести ці графіки, щоб населення було готово. Подобному відключенню я зрозумів питання. Це власне одна з пропозицій сьогоднішньої наради, чого би ми хотіли, тому що ці графіки затверджені, вони щорічно переглядаються, і ми власне можемо їх відпрацювати на рівні районних адміністрацій. Ну і безумовно тут на рівні обласної. Єдине, що вони носять. Такой трошки техничный выгляд, потому что там вказываются подстанции, вказываются там линии и так далее. И ну, читаючи сам график не зрозуміло, кто за этим стоит. Не, не, понятно, но уже это... дальше города да. и районы могут это непосредственно наложить на те жилые, так сказать, да. массивы или участки, где, где концентрируется население. И довести непосредственно в районах и в городах графики с наложением на места проживания населения. Есть, да. Но это надо сделать немедленно, потому что население должно иметь представление о том, когда у него будет, когда будут проходить подобные веры, верные отключения и на какой срок они будут проходить. Абсолютно, и это одна из целей сегодняшней наради донести до керівників районов и міст, чтобы отработали с нашими керівниками в районах. С РЭСами, имеется да, да, да. То есть, иначе говоря, все головы райдерж администрации, а также э, мэры городов, их службы э, непосредственно с РЭСами, которые находятся на ваших территориях, должны взять у РЭСов э, непосредственно линии, которые будут по графикам Украинерго отключаться, наложить это на места проживания населения и информировать население своевременно через средства массовой информации и через другие возможные средства информирования для того, чтобы население было готово, имело для этого соответствующий запас каких-то способов для поддержания жизни и так далее. В том числе, я так понимаю, что служба чрезвычайных ситуаций должна тоже как-то в этом принять участие, да, в оповещении населения.